Да, Господь, поехали. Вы знаете, сегодня на Украину пришла беда. Пришла Великая война. Война, которая сегодня, прежде всего, является письмом от Бога. Что сегодня страна Украина сегодня порешила где-то перед Богом, и она отошла сегодня от Бога. И сегодня Бог через эти боевые действия сегодня взывает ко всем жителям этой страны. Что сегодня есть что-то мы сделали не так, что-то пошло не так. И сегодня, конечно, обвинить сегодня Россию в том, что сегодня она вот так с нами несправедлива. Вы знаете, сегодня Бог взывает сегодня, скажем, к Украине в частности сегодня, чтобы сегодня мы прежде всего перестали вести эти боевые действия против нашего Бога. Потому что сегодня много-много сегодня людей, которые сегодня не знают Бога. Они сегодня прежде всего полагаются сегодня на человеческую силу, на человеческий разум, они забывают сегодня своего Творца. И в этих всех боевых действиях сегодня Украина во многом проигрывает, потому что она не знает сегодня своего Бога. И сегодня призыв Бога сегодня, тебе сегодня обратиться сегодня к великому Богу. Ибо Он сегодня во Христе Иисусе пришел на эту землю, чтобы сегодня действительно, чтобы ты сегодня победил. Прежде всего, это свой грех. И потом, сегодня ты победишь своего врага. И сегодня Бог хочет вновь и вновь сегодня взывать сегодня к Украине. Тебе сегодня нужно каяться. Тебе нужно сегодня стать в ряды Бога. И потом ты сможешь победить всех своих врагов. И сегодня этот зов, этот призыв: слава Украине, героям слава. Это, конечно, хорошо, что сегодня Украина, как здрасте сегодня получается у нас друг к другу, как приветствие. Но мы должны понимать, что сегодня наше приветствие, это прежде всего должно быть, что слава Украине, да? Слава Украине, слава героям. Но сегодня должно быть прежде всего это слава Богу. Потому что без Бога сегодня Украина ты не сможешь сегодня победить в этом сражении. И потому что сегодня твой Бог сегодня, Он смотрит сегодня с неба на все эти разрушения сейчас на твоей земле. И сегодня Бог хочет, скажем, пролить на тебя эту свою любовь и эту свою заботу. Сегодня взять тебя в свои руки и сделать тебя сильнее всякого врага. И ты должен понять, что сегодня твой Бог, Он не просто сегодня хочет взять тебя в свои руки. Он хочет сегодня, чтобы ты взял сегодня своего Бога и обнял Его, и сказал: ты Бог мой. И с тобой я смогу преодолеть сегодня все в своей жизни. И сегодня Бог, конечно, Он очень сильно заинтересован, чтобы сегодня никакого кровопролития нигде не было, и не только на Украине. И чтобы сегодня вся земля была исцелена. И сегодня Бог вновь и вновь сегодня призывает тебя сегодня взять свое оружие и защитить свою страну Бога. Ты сегодня верен своему Богу, потому что сегодня твой Бог, Он верен тебе. Потому что Он сегодня тебе дает свое оружие, которым ты действительно можешь сегодня сразиться сегодня с любым своим врагом. Дай сегодня своему Богу сегодня быть твоим начальником, твоим командиром. Дай сегодня твоему Богу вновь и вновь сегодня вести эти боевые действия. Сегодня ты солдат великого Бога. И ты должен понять, что сегодня твой Бог сегодня, Он не просто тебе сегодня Бог. Он сегодня тоже такой солдат, как и ты. И этот солдат сегодня живет в тебе. И он сегодня хочет нести эту благую весть сегодня этому миру. Он хочет сегодня благословить Украину этим миром и этим спасением. Сегодня Бог призвал тебя для того, чтобы ты сегодня нес, скажем, эту благую весть. Ты можешь сегодня взять в руки автомат и пойти убивать людей. Но ты сегодня не сможешь взять другой автомат сегодня в свои руки и убить сегодня, прежде всего, эту вражду с Богом. Потому что ты сегодня должен быть сегодня воином этого великого неба. И твое небо сегодня, оно является твоей страной.
твоим родным домом. И ты должен сегодня поймать прежде всего, что сегодня твой Бог сегодня призывает тебя в свою страну. И чтобы ты действительно сегодня был достойным патриотом этой Родины Небесной. И сегодня слава Украине. Слава Украине будет тогда, когда она сегодня познает великого Бога. Слава сегодня Украине будет тогда, когда сегодня каждый человек, сегодня живущий в этой стране, приобретет спасение во Христе. И посему сегодня еще день спасения. И каждый человек сегодня может в эту трудную минуту своей жизни прийти сегодня к покаянию и принять Христа. И сегодня Бог сегодня входит сегодня в твой дом с этого экрана. И Он говорит тебе сегодня: ты должен сегодня спастись не от русских. Ты должен сегодня спастись от своего греха. И сделай, чтобы сегодня в твоей жизни твой Бог, Он был твоим спасением. И сделай так, чтобы сегодня Иисус вошел в твою жизнь. И тогда тебе ничего не будет страшного в этой жизни. Потому что сегодня Христос, великий Бог, Творец неба и земли, Он примет тебя в свою страну. И сегодня, можно сказать, Бог насколько сильно заинтересован сегодня в тебе лично, чтобы ты сегодня, не просто сегодня, скажем, сказал: я верую в Бога. Нет, ты должен сегодня лично с Ним познакомиться. И посему, конечно, Бог сегодня рад сегодня открыть тебе сегодня свое лицо и сказать тебе сегодня: я рад сегодня тебя видеть, что ты сегодня пришел ко мне, что ты сегодня открыл мне свое сердце, что ты сегодня раскаялся в своих, можно сказать, всех этих гадостях и подлостях, которые ты творил в своей жизни. Сделай так, чтобы сегодня этот день сегодня был для тебя спасением. Сделай, чтобы сегодня твой день был не просто сегодня спасением, но чтобы он был сегодня еще спасением видным для Бога. Чтобы сегодня этот плод этого спасения был действительно виден и тебе. Пойми, сегодня твой Бог сегодня вновь и вновь стучит сегодня, скажем, с этого неба, именно в твои двери, твоего дома, и взывает к тебе: проснись, прошло время спасения. И ты должен сегодня взять сегодня и открыть эти двери и сказать: Бог мой, я сегодня каюсь во всех своих согрешениях, которые когда-либо совершал в своей жизни. Это все, что тебе сегодня рассказать перед Иисусом Христом, чтобы сегодня эти двери для тебя были всегда открыты, этого неба.